Здравствуйте, ребята! Обучение грамоте. Ребята, посмотрите на героев этой сказки. Как вы думаете, из какой сказки эти герои? Правильно, ребята, гуси-лебеди. Гуси-лебеди украли у сестрицы Аленушки братца Иванушку, и летят они к бабе Яге. Ребята, а вот здесь у нас еще одна сказка, посмотрите. Кто это у нас, ребята? Это у нас лисичка-сестричка хитрая. И колобочек у ней на носу. А как она обманула колобка? Она сказала колобку: я стала стара и глуха, сядь мне на носик, колобок, и спой мне свою песенку. Только колобок запел свою песенку, и лисичка ее проглотила. Вот еще одна сказка, ребята. Герои этой сказки у нас коза и 7 козлят, а вот волк прячется, видите, от козы. Ребята, то, о чем я вам рассказала, и то, о чем я у вас спрашивала, и то, о чем я вам говорила, все это одним словом можно сказать – речь. Речь бывает, ребята, устная и письменная. Устная, ребята, это когда мы рассказываем, говорим, спрашиваем, а письменная, когда мы пишем и читаем. Мы еще с вами научимся писать и читать. Ребята, посмотрите, а к нам пришла буква О, такая обиженная. А что случилось? О, вы урок начали без меня. А тут прибежали 2 буквы. 2 буквы прибежали, ребята. Ну, возмущенно они сказали буквы это. И, ну и что? Они сказали букве О. А тут прибежала буква А, тоже опоздала. Пришла буква М и говорит: ребята, никто не опоздал к нам на урок. Сейчас вы послушайте с нашими детками буквы наши, послушайте продолжение нашего урока. Ну-ка, становите сюда в ряд все буквы на место. Вот, молодцы, буквы наши встали. Ребята, а я вам покажу следующие картинки. Посмотрите сюда внимательно. Вот на первую я, видите, выделила зеленым фломастером. Вот этот мальчик показывает пальчиком. Жест. Какой жест? Как вы думаете, ребята? Тихо говорит. Тише. Мальчик, видите, палец к рту приподнес к губам и говорит: тише. И гусь за ним повторяет. А посмотрите на нашу лошадку, ребята. На лошадку посмотрите, какая она возмущенная. Ну что сразу тише? Тише. Может быть, я хочу поржать. Йо-йо, говорит лошадка. А гусь говорит: тише, тише. Ты распугаешь наших ребяток. Жест наш вот тихо, запомни. А следующий у нас, ребята, посмотрите рисунок. Хозяйка со своей собачкой тренируется. Посмотри. Посмотрите на глаза собачки, ребята. Посмотрите, какая она внимательная, мимика у собаки, да, внимательно так смотрит на свою хозяйку, на ее палец. Хозяйка говорит: внимание, внимание, жучка, внимание, жучка. И дает задание, да, этой собачке. Вот какой жест, ребята. Ну-ка, покажите все пальчиком. Внимание, ребята, внимание. Слушаем урок. У нас сегодня урок жестов. Так, ребята. А здесь на этой картинке, посмотрите, ребята, всем видно? Вот, посмотрите, корова так любопытно смотрит на эту девушку. А у этой девушки она преподнесла к уху свою руку и показывает жестом. Как вы думаете, что она показывает, ребята? Посмотрите на меня. Как вы думаете, что я показываю? Позвоните мне, ребятки. Вот этот жест показывает: позвони. И эта наша красивая девушка тоже так показывает. А коровка так наблюдает и любопытными глазками смотрит на нашу девушку. Вот сколько мы с вами узнали сегодня, ребята, на уроке. Знаем, что речь что такое язык жестов. Ребята, тема
нашего урока, который сегодня, я думаю, мы с вами раскрыли, и все мы поняли, о чем, да? Общение было без слов, мы общались без слов. А сейчас я вам хочу показать, ребятки, вот такую тетрадку, азбука тетрадь номер 1. И вот на этой страничке хочу показать вам картинки, ребята. Посмотрите, как вы думаете, кого вы видите на этой картинке? Маленький мальчик и показывает 2 пальчика. Сколько мальчику лет? Он маленький и не умеет разговаривать. И он показывает пальцами, что ему 2 года. А здесь посмотрите, мама машет и жестом показывает, прощается своим сыночком. До свидания, сыночек. До свидания. Вот такой жест. А на этом рисунке, посмотрите, ребята, происходит это в классе, да? Ребенок у доски вот стоит удивленный, такой смотрит на учителя, да? А учитель объясняет жестами, примеры решает. А эти 2 ребенка, ученика, подняли руку и хотят ответить. Вот, ребята, это все общение без слов, язык жестов. Ребята, дома продолжаем читать слоги и писать. Много-много писать, ребята, нужно. До свидания, ребята. Урок у нас закончился.